Они вон туда пошли. Они точно в болото не уйдут? А чего занервничал? Нервничаешь-то так. Чего-то испугались. Паника. Чего испугались? Ушки на макушке у всех. Они летят только все туда. Давай домой. Всю петунью сожрали. Доедают остатки. Иди давай домой. А? Не хотят домой идти, да? Все в тот загон ушли. Еще решили здесь погулять. Вот это лайфхак. Габрицы. Давай, самый главный. Самый главный прохинь. Куда ты? Со своими кривыми ногами. Куда ты? Куда ты? Иди отсюда. Ну? Заблудился, блядь. Пиши в дом своих кривоногий, блядь.